женщина, как они подают эту информацию и как только они найдут тот ключик, который, ну, скажем так, сердцу ребенка откроет. Путь, ну, то есть здесь важно понять, в чем смысл сопротивления детского. Может быть, это страх, что он будет отвергнут. Может быть, это ревность к матери. Может быть, это агрессия по поводу того, что я не хочу ничего менять, мне хорошо только с мамой, да, то есть желание, чтобы только она оставалась рядом с ним. А когда мы выявляем корень сопротивления, тогда мы можем найти пути преодоления этого сопротивления. А если что-то вы сказали, так, есть причина такого недоразумения, на каком месте стоят все ревности, так и как их все-таки позбутися? как выяснить, что такое не что а, Ну, здесь как бы сложность в том, что как раз когда возникает момент ревности, здесь логически и рационально, ну, очень сложно что-то вообще донести до ребенка. А здесь больше работа матери на внутреннем уровне, а здесь идет вопрос как раз о перераспределении. Внимания. То есть объема любви должно хватать и для любимого человека, которого ты выбрала в спутнике жизни, и для ребенка. И вот как только объема любви и внутреннего состояния женщины достаточно, вот этот момент ревности, он уходит сам собой. То есть здесь как раз ее любовь, терпение, мягкость и приятие ребенка, да, чтобы он не выдавал, какие бы концерты не выдавал, а как раз со временем сделает нужное дело. Якщо дитина все ж таки ось такий випадок, так давайте розберемо. Якщо вона все ж таки починає губитися між новим та рідним татусем, що робити в таких випадках, коли вона починає любити і того, і іншого, і ось між батьками. Такая уж не знаю даже, как сказать, конкуренция. Ты, конкуренция так бишь. Ну, здесь проблема взрослого, здесь проблема не детская. А если взрослые люди действительно очень четко определяют эти отношения и придерживаются определенных правил построения общения, а ситуация априори не может возникнуть, а если ситуация возникла, значит взрослые где-то что-то сами недопоняли. Если ребенок любит и того отца, и другого, в этом, в принципе, нет ничего плохого. И детская вот эта вот форма потерянности возникнет только тогда, когда кто-то из них нарушит негласное правило у мире и начнет перетягивать одеяло на себя. То есть э, ребенок не может выступать игрушкой во взрослых играх, и взрослые четко это должны понимать. А к моему сожалению, 90% случаев, когда ребенок как раз становится средством игры взрослой, вот тогда это очень печально, и стучать нужно не к ребенку, стучать нужно к сердцам взрослых, чтобы они осознавали, что они делают. Зрозуміло, Ну, в скажіть, скажите, пожалуйста, ось вот как быть и матусь, как что на нового, так ее обранця, что ей робити? может все ж таки таки требует, відмовитися от від этого? та и все, та и годі? А вы знаете, здесь как би ситуация всегда очень индивидуальна, но на мой взгляд, здесь вообще нельзя ставить как би ситуацию выбора. Любимый человек, ребенок. Если мы говорим о ситуации развития матери, то, наверное, нужно поставить такую нелегкую задачу найти такую форму общения, при которой с ребенком все будет гармонично и не нужно отказываться от новых отношений. И ситуация отказаться, да, впоследствии она может вылиться тем, что а, мама замкнется в ситуации жертвы. Да, то есть, поскольку у меня есть ребенок, я вынуждена уже отказать себе во всем, то есть ну, мама себя эмоционально хоронит да, не позволяя себе не развиваться, не вступать в новые отношения, не как-то насыщать свою жизнь и косвенно потом эта агрессия все равно пойдет на ребенка. Как бы там ни было, если женщина не реализовывается как женщина, находится кто-то виноватый как правило это ребенок ради которого этот отказ произошел. Поэтому здесь по возможности искать золотую середину. Дякую вам, пані Дарина. Гадаю, що наші глядачі, якщо в них є такі випадки, вони будуть шукати свою середину. Так, Я вам дякую. Спасіба вам за такі актуальні теми. Фізичні вправи дуже важливі в вихованні улюбленого чада. Крім зміцнення і нарощування м'язової маси, фізичні вправи здатні будь-якому малюку підняти настрій похмурого ранку, а заряд бадьорості краще вітамінів підтримає імунітет вашого малюка. Яку робити зарядку? Запитаєте ви? Починайте з простих доступних дитині вправ, підберіть веселі пісні для гімнастики з малюком. А найкраще робіть її разом з учасниками нашої наступної рубрики Казкові рухи. І бувайте здорові! Давайте вместе с нами пройдемся по страницам любимых сказок. И побываем мы сегодня в гостях у Винни-Пуха и его друзей. Винни-Пух — это медведь, и у него движения, естественно, должны быть широкие и размашистые, вот такие. Руки собрали в кулачки, согнули в локтях, делаем широкий шаг правой ногой вперед. Раз, левой, два, правой, раз, левой, два, и раз, два, три, четыре, Пять, шесть, семь, восемь. И пошел Винни-Пух собирать своих друзей на день рождения Куслику Иа. Шел-шел и встретил своего друга Пятачка, который очень любил воздушные шары. И был у него синий шарик и зеленый шарик. И он играл со своими шарами вот так. Отпускал синий шарик вверх в небо и тянул за веревочку. Два, три, четыре. Раз, два, три, 4. И давайте добавим приставные шаги в сторону. По два. И раз. Сели. Два. Три. Четыре. Раз. Два. Три. Четыре. И пошли они вместе. И пришли в гости к кролику. А кролик прыгал вот так. И раз. И два. И три. И четыре. А еще он делал вот так ушками. Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть. Семь. Восемь. И влево. Прыг, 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 прыг. И влево ушками. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И у кролика был сад. И пришло время собирать урожай. Пошел он за яблоками. Раз, два, три на правой ножке вверх. Четыре прыжок. Пять, шесть, семь. Вернулись. Положил в корзиночку. Прогнул спинку. Положил в корзиночку. Весело выпрыгнул вверх и влево. Раз, два, три. Прыжок. Раз, два, три, четыре. Положил корзиночку. Прогнулся. Положил корзиночку. Весело выпрыгнул. Поднялся ветер. И качает деревья. Влево, вправо. Влево, вправо. Влево, вправо. Влево, вправо. И посыпались листья с деревьев. И вот так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Работаем коленочками. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И все вместе, друзья, пошли к сове. А сова жила себе пожевала и крестиком вышивала. И делала это так: шаг, крестик, шаг, узелок, шаг, крестик, шаг, узелок. А вечером вылетала на охоту, широко расправив крылья. И прыг вверх, и прыг вверх и прыг вверх, и прыг вверх. И еще раз повторяем. Сова. Раз, пошла. Крестик, шаг, узелок. Шаг, крестик, шаг, узелок. И взлетела. Раз, два, три, четыре. Собрали все подарки, друзья, и пошли к ослику. А ослик гулял на лужайке и встречал своих гостей. Выглядывал вот так. Раз, два, топ, с левой. Раз. Два. Топ. Топ. Увидев друзей, начал радостно прыгать. С одного копытца на другое. С одного на другое. И с левой ножки. Раз. Два. Топ. Топ. Правая. Топ. Топ. Левая ножка. Правая ножка. Левая ножка. Правая ножка. Давайте теперь все вместе соединим. Веселую танцевальную композицию вместе с нами. Пошел Винни-Пух. И пятачок. Синий шарик. Зеленый. Синий. Зеленый. В сторону пошел. Еще? Синий, зеленый, синий, зеленый. И в сторону. И кролик. И ушки. И влево. И влево ушки. Пошел яблоки собирать. Выше вверх. Положил, прогнулись. и ветер. Коленочками работаем. И сова. Взлетел. Еще сова. Излетела. И ослик. Правая копытца. Левая. И с левой. Левая. Правая. И теперь вместе с нами делаем дыхательную гимнастику. Лапыки вдох, вдох носом вверх. И выдохнули громко. Еще носом вверх. Ха. Еще нос. Ще последний раз. Ха. Пока, до нових встреч! Шановні глядачі! Якщо у вас є запитання, пишіть їх на електронну адресу паскрістіна.юєй І ми разом з досвідченими спеціалістами обов'язково знайдемо відповіді на них. Це була остання сторінка нашого сімейного тележурналу Світ родини. На сьогодні все настав час прощатися, але ненадовго. Вже через тиждень. У той самий час я чекаю на вас на 27-му каналі. З вами була я, Христина Пасічник. Бережіть вашу родину, до нових зустрічей та нехай щастить!